кошачий вальс. У меня живет дома кот. Кот мой вовремя ест и пьет. На подушке мой котик спит. На мышей он давно не глядит. Так откуда же грусть в глазах? И откуда эта тоска в усах? Потому что мой кот один, у него нет совсем родни. Его кровные братья и сестры давно утонули. Его папа в далеком саду где-то спит под плетнем. Его маму уже другой кот по ночам караулит. Его бабушка с дедушкой даже не знают о нем. Кота нет совсем забот, и ответственность он не несет. Ему некуда утром спешить, и не надо кого-то любить. Так откуда же грусть в усах, и откуда эта тоска в глазах? Потому что мой кот один, у него нет совсем родни. У него нет детей, у него нет проблем воспитания. У него нет жены, и поэтому тещи нет. У него нет друзей, и не знать ему горечь прощания. С тем, кто в жизни твоей оставляет немеркнущий след. С молоком недопитым стоит под окном его миска. Вот уже несколько дней, как пропал аппетит по тому, что нельзя без жены, без детей, без друзей тебе близких. Нет ужасной судьбы, чем по жизни идти одному.